Привет, ребят. С сочинским такси что-то не так. То из Сочи в Адлер не уедешь, то из Адлера в Сочи не вернешься. То в Поляну не уедешь, то с Поляны не приедешь. Заказов по мне так нету. Яндекс кнопки порезал до 30 минут. Это просто катастрофа, потому что в Сочи по-другому работать по мне так невозможно. Тогда, когда стоишь по кнопке, хотя бы больше шансов, что не будет давать заказы во всякие горные местности. Хотя бывает, но реже гораздо. Вот, я работаю в тарифе Комфорт Плюс на К5. Машина низкая, и по таким улицам, там, как Лысая гора, ездить как минимум не кайф. Да и не заработаешь ничего. Вот я даже сейчас из Сочи пытался в Адлер уехать кнопкам. Ну, уехал в итоге. Так вот разница. С Виноградной 206 на Зимний театр 330 рублей. Комфорт зеленый. Пока подал машину, пока подождал, пока отвез, 20 минут. Занял заказ, это воскресенье. Пробок нет. Я уж молчу про то, что будет завтра, послезавтра. И 20 минут вез заказ с Орджоникидзе на Просвещение в Адлер. 900 рублей. Как бы Яндекс считает километраж, и то не всегда корректно. Но все мы знаем, что для водителя главное не километраж, а главное время. Поэтому как бы я лучше буду за 20 минут ехать 20 километров за 900 рублей. Комфорт Плюс, чем 20 минут по городу. Все светофоры поймай, все пешеходные переходы. И в итоге почти в 3 раза меньше цена. Ну, из-за того, что кнопки стали по 30 минут, вот этот заказ 900 рублей, его пришлось ввести на платные кнопки плюс 9%. У Комфорт Плюс 25-26, это как плюс кнопка, получается 35%. То есть дожились уже до такого. 35% комиссия, аренда. А как аренда? Аренду легко посчитать. Почему для водителя важно время, особенно на арендной машине? Потому что, вот допустим, 3000 в сутки аренда, но я же работаю не 24 часа в сутки, а около 10, даже если 12 на линии там, то обед, на заправку заехал, то на мойку, ну в итоге 10 часов потолок работаешь. Ну, вот, несложно посчитать, 3000 разделить на 10 будет 300 рублей в час. То есть даже как при накате 1000 в час грязи оттуда заберут минимум 25%. Даже если на комфорте работать, все равно 25% в итоге, в среднем. Потому что то кнопка, то мой район, то еще что-нибудь. То кто-то хочет точку Б видеть. Это я точку Б не вижу. Если бы я включил точку Б, у меня почти 40% было по комиссии. Вот 300 рублей в час. Аренда 250 минимум комиссия. Это уже 550. И автомобиль, ну опять же, смотря по какой дороге ехать. Если по трассе, в Поляну там и так далее, то расход около 7,5 литров. Если по городу, особенно по Сочи, по центральному району, там расход до 14 доходит, почти в 2 раза. Так вот, за час уйдет в Сочи бензина где-то литра 4, я думаю. По трассе, конечно, по трассе уйдет тоже литра 4, потому что километраж больше. То есть там просто по горам скачешь, в пробках стоишь, бензин ест. А по трассе просто километраж. Выходит в итоге то же самое. Ну, хорошо, пусть будет 3 литра. 3 литра по почти по 60 рублей.
это почти 200 рублей в час. Вот и прибавить туда 550 плюс 200. 750. То есть водителю остается максимум 25% от кассы. Вот эти вот все заработки, которые у водителей, 10 тысяч там и так далее, оттуда остается 2,5 из 10. Все остальное нужно раздать. Вот вы думаете, стоит работать в такси или нет? Простоял на кнопках час или полтора в Сириусе. Заказ на поляну. Ну-ка на поляну. Заказ так и не пришел. Сделал по Сириусу один заказ. Там на 400 с чем-то рублей. Поставил проводник в аэропорт. Приехал в аэропорт за 490. И очередь тут конская, конечно. Встать негде. Но посмотрим. Может быть, в течение часа придет заказ отсюда.